Ребят, всем привет, всем салам алейкум. Рад вас всех приветствовать на канале Демижан Про Такси, где я рассказываю все о работе в сфере такси. И сегодня у нас третья серия, ребят, экспериментов такси. Проверяем такой вот алгоритм в Яндексе, который заставляет всех водителей зарабатывать одинаково. То есть на одном тарифе заработок у нас одинаковый. Нужно будет заработать 30 тысяч тенге на одном аккаунте. Завтра четвертая серия будет. Также будем зарабатывать 30 тысяч тенге, но на двух аккаунтах и сравним время. Есть на канале два ролика, первая и вторая серия, где я отработал, зарабатывая 20 тысяч тенге. И почувствовали мы разницу, ребята, кто смотрел этот ролик, да, помните, что разница была в 1 час. То есть на одном аккаунте мы 8 часов работали, чтобы заработать 20 тысяч тенге. Но следующий день на двух аккаунтах мне потребовалось всего 7 часов, чтобы заработать 20 тысяч тенге. На 1 час мы закончили раньше. И сегодня планка стоит 30 тысяч тенге. Сейчас завожу свою ласточку. Ух, блин. В паркинге плюс 8 градусов показывает. Вчера вечером, когда я парковался, было минус 8. Вот так вот, время 6:30 утра. Сейчас выйдем на линию и без остановки попытаемся заработать 30 тысяч тенге. И сколько у нас потребуется времени, сколько километража намотаем, сколько выполним заказов. Вся информация будет впереди. Так что, кто не подписан, прошу подписаться. Будет интересно. Ребят, кто подключился первый раз и первый раз смотрит этот ролик, я скажу так вкратце. В алгоритме есть при распределении заказов есть такая одна функция усреднения среднего заработка, которая тоже играет роль при распределении заказов. Помимо приоритета рейтинга, года выпуска машины, рейтинг пассажира тоже влияет на распределение заказов. Но и еще есть усреднение среднего заработка. Вот, алгоритм учитывает все эти критерии при распределении заказа. Вот, один из них усреднение среднего заработка, где мы экспериментируем, и уже по первой серии можно определить, можно с уверенностью сказать, что есть такая функция усреднения среднего заработка. И сегодня мы пытаемся проверить один из способов по борьбе с усреднением среднего заработка от Яндекс.Такси данного алгоритма. И проверяем, ребята, один из способов — это, соответственно, работа на двух аккаунтах. Есть и другие способы. Это работа грамотно, нужно будет уходить с линии, принимать рентабельные заказы, отсеивать невыгодные заказы. Вот. Сейчас чуть-чуть осталось, машину прогрею и выйду уже на линию Яндекс.Про. Я уже приложение подготовил. Осталось только нажать одну кнопочку выхода на линию. Ребят, время 6:47 утра. Так, обнуляю километраж, обнуляю. Так, где у нас мотовремя? Все, практически без 10 вышли на линию, ребят. На линию, ждем первый заказ. Не выезжал с паркинга, здесь вроде сеть ловит. Надеюсь, упадет заказик. Ждем. Первый заказик у нас попутчик, 2,9 километров. Без потери активности можно было пропустить. Я до этого в 2 сериях писал то, что... пропускал их. Мне написали в комментариях, для чистоты экспериментов нужно брать все то, что дает Яндекс, без пропусков. Так что сегодня, даже если без потери активности будет давать заказ, будем принимать, ребята, вот так вот. Все, приняли, ехало, работаем. Да еще и долго ждал заказ, заказов не было вообще. Напоминаю то, что у меня стоит безлимит, говорю, безнал, то есть стоит лимит на 5000, пока баланс не превысит 5000, у меня наличка не откроется. И в принципе, если у меня 5000 набирается, я снимаю то, что и продолжаю работать по безналу, потому что в предыдущих роликах можете посмотреть, там все есть. Ребята, в общем, 32 минуты показывает, но я смотрю 0,57 минут, как я на линии, как я вышел. Где-то минут 40, наверное, ребята. Первый попутчик мне попался, вот она, сумма 1043 тенге чистыми. Завершая данного попутчика, здесь сумма 1200, ребята. В совокупности чистыми получилось у меня за 2 заказа. Сейчас обновится. И по цепочке, прикиньте, заказа не было. 1990 всего. Целый час времени прошло, как я на линии. Да. В прошлую смену где-то 3500, 3700 за первый час мне получалось заработать. Но дальше, как вы помните, Яндекс усреднял мой средний заработок. Ждем следующий заказ, ребята. Ребят, да, я хочу сказать, что усреднение среднего заработка, она работает и в обратную сторону. То есть, если получается ваш заработок в час составляет, там, проработав 3-4 часа в час составляет ниже среднего, то Яндекс будет подгонять ваш средний заработок к среднему значению. Вот так вот. Не только будет уменьшать ваш заработок, если вы больше заработали, но и подгонять, если вы меньше заработали. То есть держать ваш заработок на уровне. Вот так вот. Ждем следующий заказ. Вот заказик. Что, принимаем, а что поделать? И едем. Подача почти что километр. По поездке с остановкой 7,1 километр, 20 минут, и поедем там, где горят кафе. Вот так вот работаем. Ребят, 20 минут в пути.
О, завершая заказик. Видели, да? Заказ какой-то поступал, я даже ничего не заметил. Поездку. Приняли Заказ заказ будет оплачен 19. картой. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения качества. До Симбинова 9, 1,9 километров подача. Едем 4-5 километров, 15 минут. С кэфом вроде 450, ребята, было. Заказик. 11 минут в пути, завершая заказик. Как вы видите, сумма 1420 тенге. Ожидание 2,7 минут платного ожидания было. И у меня следующий заказик с платной подачей, ребят. Так, я сделал скриншот. По дороге мне падал вот такой вот заказ. Я его принял с кэфом плюс 300. Видать, отменили. И следующий заказ вот такой вот мне упал с кэфом плюс 400. На линии нахожусь 2 часа. Что-то заработок не очень сегодня, ребята. Потому что с утра попались эти попутчики. Блин, я их принял и очень долго выполнял за копейки. Вот так вот, собственно, попутчик, заказики. Один вообще, оба спали, ребята, оба спали. Первый попутчик, ну, хорошо, с пониманием отнесся, там нужно было разворачиваться, а нам со вторым попутчиком прямо легче было уехать, чтобы быстрее завершить этот заказ, потому что он и так долго длился, блин. Я его разбудил, он все чуть-чуть не одуплял, потом понял, говорит, да-да, говорит, там разбудите. Вот. С этой стороны оставлю до вас. С этой стороны оставлю до вас на остановке. Можно чуть вот здесь. Здесь пойдет, да? Сейчас. Вот так вот. Ребят, сегодня расскажу плюсы-минусы работы ИП, потому что вот реклама есть, да, в агрегаторе все, наверное, видите. Стань водителем ИП. Вот, и какие есть плюсы, какие есть минусы, расскажу далее в ролике. Ну и как ты миксуешь, в какое время ты выходишь, в какое время ты выходишь работать автокурьером и в такси, когда ты выходишь. Вот это, на вот эти все вопросы далее я вам расскажу, потому что сейчас уже подъезжаю к заказику. Ребят, 25 минут в пути. Блин, ощущение, как будто вечность ехал. 1960 тенге. Вот эту вот бабушку я привез, ребят, с больницы. Блин, следом Каратышок, заказ по зеленке, ребят. Едем забирать. 5000 тенге уже на счету есть, я уже вывел их по безналу. А то есть по цепочке, по наличке упал бы заказ. Едем, работаем, ребят. Блин, спать хочу, капец. Засыпаю за рулем. Надо сейчас зарядочку сделать. 5 минут в пути, завершая заказик, ребята. Каратышок, 500 тенге. И следом мне по зеленке упал заказ, ребят. Знаете, и вон этот дальняк, на Экспо поедем по зеленке. Ребят, 23 минуты в пути, по зеленочке был заказик, и сумма 1670. Здесь солнце, наверное, из-за этого не видно. Ну вот так вот, ребят, заказа не было по цепочке. 3 часа 10 минут нахожусь на линии. Вот так вот работаем дальше, ждем заказик вокруг Экспо. Давайте проедемся, может какой-нибудь заказик и упадет. Падает заказик. Рейтинг пассажира плюс 5. Еще этот Каратышок. Вон там вот спереди. Как раз к дому своему подъехал. В этом магазине Макс Мат, ребята, он круглосуточный. Купил себе кофе растворимый, Мак кофе. И там у них есть, получается, термос. Чайник, да? Термос-чайник. Где можно купить. Вот. И еще и купил себе шоколадочку. Так что нормально. Перекусим. Падает нам заказик с Алматы 13 до Хусейн-бен Талала. Так, завершаю данный заказ, потому что я подъехал 680 тенге, там 7 минут вроде ехали по этому заказику. И теперь мне нужно здесь развернуться. Вот так вот. Опа-на, опа-на, успели. Все, работаем, ребят. Работаем! Ребятушки, 9 минут, 9,5 минут в пути. Вот этот парнишка бежит, за соткой не видно его, да? Так, завершил я заказик, 940 тенге, ребят. Так, ждем следующий заказ. 3 часа и 40 минут нахожусь на линии. Результаты меня не радуют, ребят. Падает заказ с Рыскова 12, подача всего километр. До Кишидина 16 поедем. Маленько, не так уж сильно дальняя, но дальневатая поездка будет долгая. Смотрите, по поездке 9,2 километра, 20 минут будем ехать.
Ну ничего, ребят, все равно зеленка. Там, может, КФ горят. Едем, работаем. 19,5 минут в пути, завершая заказик, сумма 1320 тенге. И по цепочке у меня висит заказик. И нужно будет снять баланс, ребята, сейчас по дороге. Потому что будет потом по цепочке мне искать по наличке, потому что сейчас баланс у меня превысится. Сняли комиссию, но еще деньги не поступили за эту поездку. Сейчас они поступят, буквально 2-3 минуты, наверное. Вот и уже к следующему заказу. Он с КФМ плюс 400, ребят. Я даже скриншотик сделал. Так, вот он. Подождите, не пропустить ли поворот. Да, вот здесь вот поворот, шлагбаум. С аварийкой встанем. Так, вот он, ребят. С КФМ плюс 300. Смайли на 23, на Абуайхана 54 поедем. Не такой уж дальний заказ. Так, ну и посмотрим баланс. Все, баланс превысился лимита. И запросить деньги. Уже во второй раз сегодня снимаю. Запросить деньги у парка. Так, карта-та. Все, моментально, ребят, за секунду вывели свои деньги. Ребят, советую парк колеса доставка, хочу сказать. Парк колеса, там есть и логистика, колеса доставка парк называется, и такси колеса. Вот по данному номеру можете отправить документы. За подключение получите 5000 бонусов, ребят. Также, если вы новичок, в парке прикрепят вам индивидуального менеджера, который вам будет в процессе работы, пока вы не наберетесь опыта, помогать. Вот так вот. Ну и очень-очень много еще фишек, ребята. Парк разыгрывает 2 электрокара 22 марта. Условия просто просты каждый день. То есть все участвуют. И автокурьеры, пешие курьеры, мотокурьеры, велокурьеры. Все участвуют. Ваши 10 поездок в день, которые вы делаете, это один купон. В приложении такси колеса в Play Market можно скачать специальное приложение парка. Там можно следить за своими купонами. То есть 20 поездок сделайте 2 купона в день, 30 поездок сделайте 3 купона в день. Соответственно, еще и идет розыгрыш Жоу Сандык. Ребята, в понедельник, вот вчера выбрали 30 участников, чисто случайно, благодаря, вы собираете эти купоны участвуют на розыгрыше электрокара и на розыгрыш Жоу Сандык. Вот в эту среду, получается завтра, как раз этот ролик выйдет в 12:12 завтра. Ребят, сейчас вы смотрите, в 16:00 сегодня, получается, для вас сегодня, для меня завтра это в 16:00 в прямом эфире эти 30 участников, кажется, будут выбирать себе призы, да, и определят, куда этот сандык уйдет дальше, в какой город. А третий раз уже будет Астана, потом в Астане опять выберут, в какой город, регион из Казахстана. И так по очереди, ребят. Почему Астана и Алматы постоянно? Потому что здесь очень много водителей, такси и курьеров, чем в остальных регионах. И поэтому, чтобы было больше шанса. Ну, получается, чередовать будет Астана, Алмата, между ними другие регионы Казахстана. Вот так вот, так что участвуем, подключаемся. Супер бомба, выгодный парк. Без призов, я думаю, вы не останетесь. Алло? Алло? Саламатсыз ба? Мен ба аварийкамен тұрмын, шлагбаум алдында. Все. Ребят, 6 минут в пути, блин, не видно. Завершаю заказик. И сумма 920 тенге, и по цепочке мне не упал заказ. Ребят, жду заказик. Вот так вот. Да, и, кстати, можно сделать промежуточные итоги. 4 часа 20 минут нахожусь на линии, ребят, вот. 4 часа 20 минут. Намотал 84 километра, ребят. Пролистнул просто, но я запомнил. Вот. Ну и первая десятка позади, ребят. Вот, заработал я 10 353 тенге, ребят. Получается в среднем даже 2,5, меньше 2,5 тысяч в час. Вот так вот. 20 минут, 20,5 минут в пути. Завершаю заказик. Так, 1510, как вы видите, не завершилось. Во время движения как-то неудобно все это время все это делать. Так, поехали. И так, я вылез, надо было по внутренней дороге вот так вот доехать. Короче, ЖК Радуга. Поедем на Азерхана Нуршейка. Кажется, это в сторону Жагавал, да. В сторону Жагавал поедем. Ребятушки, 12,5 минут в пути. Завершая заказик. И сумма по наличке 980 тенге. У клиентов перешел на наличку на карте. Видать, старая карта, может, срок действия закончилась. Так, и мне, ребята, вот этот заказик с коэффициентом плюс 600. Один из самых жирных заказов, наверное, будет за сегодня. Вот с Молдогалиева, Жубана Молдогалиева 4/2 до Кунаева 14 поедем, ребят. Вот так вот. 14 минут в пути. Завершая заказик, и сумма 1680. Не прям самый жирный заказ, но пойдет. Не фонтан, но брызги есть, как говорится. Заказика нету, ребята, даже по цепочке заказ не.
Даже по цепочке заказ не упал. Ждем заказик. И где-то здесь кафешка должна быть. Я по маленькому, чтобы быстренько сбегал. Так что в той стороне. Прям капец прижал. Ай, не успели. После этого заказа уходим на перерыв, ребята. Я сказал, что без остановки будем работать, но все-таки нужно взять перерыв. И в туалет сходить, и машинку заправить, и перекусить, пообедать. Так что сейчас уже с этим заказом примерно будет пятнашка у меня заработок. Ровно половина смены получилась. Зафиксируем, сколько километража я намотал, сколько заказов я выполнил. Соответственно, посмотрим, сколько я заработал. Ну и в среднем, какой заработок в час получился у нас. Все это зафиксируем. И после этого, как сделаем все свои дела, покушаем, заправимся, умоемся. Вот так вот. И дальше продолжим 15 тысяч зарабатывать. И все суммируем, сколько времени потребовалось. Досматривайте ролик до конца, я думаю, будет интересно, ребята. Да, я обещал, сейчас воспользуюсь моментом, расскажу, в какое время я миксую, в какое время я работаю автокурьером, в какое время я работаю в такси, ребята. В основном я работаю автокурьером, да. Сейчас просто записываю вот ролик и сейчас частенько на такси работаю. Смотрите, ребята, утром выходим рано, ловим час пики, жирный заказ. Но у меня сегодня не получилось, потому что дал он мне часовой заказ с попутчиками, там дешманский. Вот. Там можно было их пропустить, не брать, а взять хорошие, потому что утром горят коэффициенты, люди торопятся на работу, можно быстренько, если повезет, не в пробках не стоя, выполнить эти заказы. И получается, утренний заработок формирует ваш дневной заработок за смену. То есть утром нужно выходить обязательно, утром рано в 6 часов вставать и откатывать смену. Днем можно вот сейчас вот передохнуть и вечером тоже продолжить. От 30 до 40 тысяч можно заработать. Вот я сегодня 30 тысяч, ребят, зарабатываю. Посмотрим, сколько времени для этого потребуется. Вот. Но если я, например, проспал утренний час пик, то есть толку мне тогда выходить, тогда я не смогу добить тот же заработок, потому что утренний час пик я проспал. Вот, и поэтому выхожу автокурьером часам к 9, к 10 можно не спеша выйти, и автокурьером до вечера откатать смену, и заработок будет такой же, как вы на такси с утра, если вышли бы. Вот так вот. У меня с утра я сына в садик веду, вот утром спим вместе, просыпаемся, где-то к 8:30 я уже его к садику подвожу, и поэтому, ребят, я частенько работаю автокурьером, вот в 9, к 10 не спеша, плюс еще я его забираю, в 12 отучаюсь, и у меня заработок лучше на автокурьерке в таком режиме. Если бы я в такси работал бы, то мне допоздна, до 12, до часа нужно было бы отработать, чтобы был бы такой заработок. Вот, ну как-то так, ребят, вот. Утром проспали, выходим на полноценную смену автокурьером. Утром не проспали, откатываем смену в такси, ребят. Вот так вот можно миксовать, и она и полезна как-то морально, психологически, честно будет. Всегда удобно. Смена обстановки работы. Условия труда разные, но заработок один и тот же будет. Вот так вот, так что можно зарегаться по данному номеру и сразу в 2 парка отправляйте свои документы и говорите, регистрируйте меня на логистику и на пассажирку, то есть в такси и на доставку. Вас зарегают, у вас будет 2 парка, такси колеса называться и колеса доставка на один номер сотового телефон, на один номер можно записаться, зарегаться, просто менять парки, то есть все бонусы корректно будут показывать на логистике, на доставке, ничего там менять, ждать не надо будет, раз переключились на доставку, раз переключились, меняя парк. Вот так вот, ребят, я уже подъехал к заказику, ребят. Бизнес-центр Санкт-Петербург, там за Санкт-Петербургом, за Питером Москва, короче, ЖК Москва, но отсюда не видно. Вон Пекин Палас, за Пекин Паласом торчит Абу-Даби Плаза. Короче, арабы, китайцы, россияне здесь у нас. Напротив дома министерств, ребята. Вот так вот, вот он дом министерств. Вон там дальше за домом министерств Агорда. Но ее не видно. Вон Сарки, если присмотреться, вон видно Хайвилл на Пашкарбаева, который. Батюрсынова Пашкарбаева. Вот так вот, ребята. Ждем пассажира. Пути, завершаю заказик, и сумма 920 тенге, ребят. И следующий заказ по цепочке у меня упал, второй. Первый отменили, походу. Едем 8 километров 19 минут. Возле дома, ребят, завершаю. Это мне прям судьба говорит, езжай домой, покушай, сэкономь деньги. Дома покушаю, все дела сделаю, буквально быстренько, за час все управлюсь и дальше выйдем зарабатывать деньги. Ну, соответственно, сейчас все зафиксируем после этого заказа. Все данные зафиксируем.
Завершаю заказик, как вы видите, 1320 тенге, ребят. И еду я домой, не буду тратить ни минуты. Сразу поедем домой, здесь рядом с домом. Так, и заработал я, ребята, сейчас я вам покажу. Так, сколько же я заработал? Выполнив 16 заказов, ребята, 15 416 тенге, ребята, вот они. Грязью получилось. Сейчас здесь плохо ловит интернет. Получается, смена моя составила такую сумму, вот 19 520 и грязью, ребят. 6 часов и 7 минут нам потребовалось, ребят. Фиксируем, я записываю, сейчас запишу себе, чтобы потом блокнот себе вот запишу сюда. Вот сюда вот все данные. Чтобы потом вдруг я забуду сейчас после обеда не пересматривать видео, тратить время. Километраж минус 1 градус на улице, потеплело, ребят. 121 километр мне потребовалось, ребят. Вот сейчас покажу. Вот 121 км. Все. Вот так вот примерно в среднем, да, давайте пока еду. 15 416 тенге делим на 6-часовую смену, в среднем 1569, вот показывает 1500, короче, ой, 1500, 2569, 2,5 в среднем выше, ребята. Как и в прошлый раз, 20-ку мы также за 8 часов заработали, вот 2,5 час в среднем, так и выходит, ребят. Тут был выходной день, ребята, выходной. На 2 аккаунтах на час раньше мы завершили, зато сэкономил. Сейчас домой зайду, дома пообедаю, с дома быстренько на заправку заправимся, здесь 2 деления у меня показывает. 121 километр, да, сейчас, чтобы не забыл я, Насчет ИП, ребята, я как бы не говорю, что ИП невыгодно или там наоборот выгодно, ребята. Есть в каждом своем, вот работая от таксопарка и работая как отдельно от ИП, есть свои плюсы-минусы, ребят. Так, ну я подъезжаю домой, ребят. Как выйду, сегодня обязательно в процессе ролика я вам расскажу. Вот, потому что у меня товарищ сейчас ИП открыл, вот, он мне рассказал все, как бы я в парке работаю, как бы чувствую, могу сравнить и рассказать. Ладно, ребят, вот Экспо, ребят, красивый вид такой вот. Еду домой. Все, уже подъехал. Ребят, выезжаю я. Ну-ка. Вот так вот с очков. Время 16:01, ребята. Поспал я час-полтора, наверное. Прям хорошенько храпая давану. Ребят, выехали. Продолжим сейчас. В блокноте у меня все записано. Здесь-то хоть данные сбились, там, ну, на чуть-чуть я там недалеко отъезжал от дома. Еду сейчас, ребят, на заправочку. Так. Вот сюда будем плюсовать вечером. 15 416 я заработал. 6 часов 7 минут мне потребовалось. 121 километр. В среднем 2561 тенге в час получилось. Вот, если видно будет. У меня в блокноте записано все. Так. Еду на заправочку сейчас. Заправлюсь и сразу выхожу на линию, ребят. Следующие 15 тысяч тенге заработаем и подведем итоги. И завтра... Все это на одном аккаунте, ребят. Я продолжу сейчас на своем аккаунте. А завтра уже на 2 аккаунтах. Также отработаем по 15 тысяч. Вот. Передохнем час-полтора между ними. Я думаю, также 6 часов и 6 часов, 12 часов. Если разделить приблизительно на 2,5, да, так и выходит. Так, 30 тысяч тенге разделить на 2,5 тенге, средний заработок в час. Ровно 12 часов уходит, оказывается. Вот. Сейчас я не знаю, как Яндекс будет давать мне заказы. На одном и том же. Я уже 15-ку заработал. Яндекс видит то, что я уже 15-ку заработал. Сейчас посмотрим. Может даже 13-7 часов уйдет, чтобы 15 заработать. А может меньше уйдет. Посмотрим, что да как вообще. Вот. И для этого эксперимент, ребят, чтобы посмотреть, что да как. Я подъехал к заправке. Здесь очередь. Как раз воспользуюсь моментом. И расскажу вам плюсы-минусы работы с ИП и с парком, сотрудничать с парком. Вот. С ИП, ребята, плюсы в том, что, смотрите, я даже вот здесь могу вам зачитать. Повышенный приоритет плюс 5 баллов дается с момента регистрации прямым партнером сервиса. Промокод, как станете с ИП работать, как станете ИПшником, то на 12 часов вам промокод дадут. Это тоже плюс. Поддержка консультантов для подготовки, это понятно. Плюс 10 баллов в программе привилегий за каждую поездку в первые 3 месяца. То есть первые 3 месяца накапливать статусы будет легко, потому что эконом 21 сейчас мне дает, вот, а ИПшником был бы 31. Соответственно, комфорт плюс 39 будет 49. Вот.
грузовой 64 будет, 74 за поездку. Вот такие вот дела. Выплаты для ИП без комиссии за вывод средств, написано зачисление на расчетный счет без дополнительной комиссии за перевод. Вот. Минус в чем, ребята? Да, смотрите, вы по процентной комиссии, может, будет чуть меньше. Но вы не думайте, что сейчас сделали ребята, вот, у кого ИП именно для работы в такси, вот, и будет действовать специальный налоговый режим, который составляет 1% от дохода, уплата налогов, 1% раз в полгода при сдаче отчетности будете платить налоги. Вот. 1%. Но вы не думайте, что всего лишь 1% будет у вас комиссия, потому что есть, ребята, обслуживание счета. То есть банк вам счет предоставляет как юрлицу, как индивидуальному предпринимателю, предоставляет вам счет, на который деньги будут отправляться от Яндекса без комиссии, да, сколько вы заработали, столько вам Яндекс будет отправлять. Но есть банковские услуги, есть банковская комиссия, у каждого банка она разная, там, за снятие, за пополнение, может быть, ведение счета у всех одинаково, ежемесячная абонентская плата за ведение юридического счета, вот. И с этого и формируется вот плюс дополнительный процент. Вот так вот. Вы эти деньги вам на юрсчет будет поступать, вы же их как-то будете переводить, снимать, обналичивать. Вот. Так что где-то 2% может быть. Плюс еще вы ежемесячно будете платить отчисления медстрахования, социальное отчисление и пенсионное отчисление. В совокупности это 14 200 либо 500. 14 500, короче, вот так округлим. 14 500 ежемесячно нужно будет платить. Работали вы, не работали, все равно нужно платить. Ну, это тоже какая-то доля процента от дохода можно отнимать. Вот так вот где-то в совокупности 2% выйдет в парке, 4%, практически у всех парках 4% комиссия. Вот, ну и в ИП там заморачиваться нужно будет каждый раз. Ну, там сказали, что это будет очень легко, вам будет в первые месяцы помогать, и вы научитесь, да, вот этот акт выполненных работ заполнять каждое 25 число. Если его проворонить, вот эту вот отчетность, именно между Яндексом и вами, как ИП, если до 25 числа нужно заполнять акт выполненных работ. Вот, ну и там счет фактуры, соответственно, вот этот вот. Если проворонить, то далее Яндекс вам отключит заказы, корпоративные заказы именно отключит, вы не будете получать корпоративные заказы. Вот, и бонусы, начисления, все это приостановит. Так что не нужно проворонить, каждое 25 числа нужно будет отчитываться. Вот, ну и минус, самый большой жирный минус, то что ваши деньги, вот я, например, сегодня взял и свои деньги безналичный расчет за секунду вывел, работая в парке, со счета парка себе на счет, на карточный счет. Сейчас буду заправляться, то есть эти деньги поступают, я их моментально вывожу сразу же, этим же днем пользуюсь. А работая ИП вы не можете. Вот сегодня отработали, у вас там по безналу 20 тысяч прошло, она у вас так и на счете застряла. Эти деньги Яндекс самостоятельно вам на счет ИП будет переводить на следующий день. Вот. Если это будет суббота-воскресенье, то в понедельник. Если это праздничные дни, то будет в первый рабочий день переводить. Потому что ваши деньги там застревают. Вы их сразу не можете ими воспользоваться в этот же день. А деньги, которые поступают по безналичному расчету. Вот самый жирный минус работы в ИП. А в парке вы бы сразу забирали ваши деньги. Ну и с ИП огромный плюс, то что вы социально защищены, вы платите вот все социальные отчисления. Вот завтра вы можете спокойно взять ипотеку, кредит, то есть вы официально трудоустроенный человек. Но в парке колеса, ребята, вы тоже можете, не открывая ИП, а перейти как официальным водителем парка колеса. И процентная комиссия 3% будет. Практически то же самое, как будто у вас ИП, вот это вот. Парк будет вам помогать оплачивать ежемесячно соцотчисления. Да, это легко, прям в Каспи можно все это оплачивать. Ну и, соответственно, все налоги официально вы будете социально защищенными. Вот такая вот действует программа для водителей. Она добровольная. Можете написать в парк по данному номеру, зарегаться в парк, либо если вы зареганы, написать, сказать, что я хочу официально работать. Вот, и вам там команда бухгалтеров вам поможет во всем, одним словом. И вы официально будете как трудоустроенный человек работать. Вот такие вот делишки, ребят, смотрим. Еще одна такая небольшая половина, вторая половина смены осталась. Посмотрим, сколько времени потребуется заработать 15 тысяч тенге и в общем 30 тысяч тенге на одном аккаунте. Ребята, заправился я на 5000. Так, выхожу на линию. Было 2,1 километра, кажется, намотал. Обнулил километраж. И падает мне заказик. Ребята, обнуляю мотовремя. Вот. Давайте к заказу. С кэфом плюс 100. Кабумбай-Батыра на Кайму Хамедханова 4Б поедем, ребят. Вот такой вот заказик. 2,3 километра подача. Сама поездка, ну, где-то километров 7 будет, наверное.
13 километров показывает мне почему-то. 26 минут по новой дороге удала. Вот так вот. Ребят, 23 минуты пути, завершая заказик. И сумма высчитывает он мне. Заказ будет оплачен. Ребята, приехал по новой дороге. Что вы не оставили Чингис в автомобиле Айтматова, свои удала. вещи. Для улучшения Да, качества вот транспорта сбой. Поставьте нам оценку в приложении. Готово. Так, и у меня здесь по цепочке заказ какой-то. Да, я точно знаю, что... А, сзади он остался, да? А нет, спереди. Спереди, да? Получается, все, я примерно понял, как. По новой дороге быстренько приехали. Прям действительно, да, по Турану сейчас бы пробочки долго стояли бы. А вот по новой дороге прям хорошо. Там не полностью все полосы открыли, а вот одну сторону. Там получилось по две полосы в направлении. Вот видосик с регистратора, если получится, ставлю, ребят, посмотрите. Просто шик и блеск. Ух, какой, ребят, шикарный вид, байкерек аж видно. 14 минут в пути, завершаю заказик, ребят, и сумма 940 тенге. И я здесь в геозоне, она 1700 тенге, она когда начнет гореть? 17:20, через 16 минут, ребят. Ну, короче, ждем заказ, по цепочке не упал. Вот на линии нахожусь, ждем заказик. И вот он падает, ребят. Попутчик, гребаный попутчик нам падает, ребят. Ехала. Завершаю, ребят, второй попутчик. Первый попутчик 790, данный попутчик 660 тенге. И у меня здесь где-то по цепочке заказик, да, вперед нужно будет ехать. Правильно, выдвинуть. Здравствуйте, стоматология, АСЛАЙ пишут вот сообщение, как комментарий, наверное, указали, потому что сразу пришло такое вот сообщение, ребят. Ничего, а это у нас дальняк с КФМ плюс 300, ребята, 9,8 километров, 29 минут будем ехать по данному заказику и по новому, не по новому, а по объездной. Ребят, 25 минут в пути, хотя навигатор 29 минут давал. 1820 тенге, просто шикарно, шик и блеск. И следующий заказик у нас 1,2 километра подача, до Мангаликель поедем, ребята. Вот такой вот заказ на 37 минут с КФМ плюс 350. Я сделал скриншот по цепочке. По идее, до этого вот такой вот заказ поступал мне с КФМ плюс 100, с Валиханова 25/2 до Нажмеденова. КФ всего лишь плюс 100 и 1,6 подача километров была. Но я ехал, и мне поступил еще один заказ. Значит, тот заказ, как всегда, ребят, отменили. Вот так вот. 350, ну и подача поменьше на 400 метров. Более выгодный заказ, чем тот. Вот так вот заметили, ребят, вот серии снимаю, по цепочке заказы принимаю, и в основном заказы по цепочке не дожидаются, люди отменяют, поступает другой заказ. Вот так вот. А вообще рекомендую, ребята, работать, выходить с линии, потом только принимать заказы. Такой тоже эксперимент для вас сделаю. Сравним заработок. Вот, ну, к примеру, сейчас сколько, 30 тысяч заработали, да, вот серию закончу эту. И следующую серию, получается, ну, как эту серию я всю закончу по усреднению среднего заработка, я обязательно 30, вот мы же 20 тысяч, вот позапрошлой серии у меня 20 тысяч, сейчас 30 тысяч, через день будет по 40 тысяч буду, ну, 40 тысяч буду экспериментировать по усреднению среднего заработка, то есть выпуски снимать. После как это все я завершу, сниму 30 тысяч, вот среднее возьмем, да, из 20, 40, вот 30 тысяч, поработаем, выходя с линии, уходя с линии. И сколько времени нам потребуется, вот сейчас вот 30 тысяч заработать, сколько нам времени потребуется, как раз в блокнот запишу я это, у меня останется оно, и когда начну снимать ролик, скажу, что вот 21 ноября, 21, да, у нас сегодня, или 20, 21 ноября вот столько-то ушло времени, чтобы заработать, принимая все по цепочке. Будем теперь выходить с линии и принимать заказы без цепочки. Так что, кто не подписан, подписывайтесь, и такой ролик будет на канале. Ребят, 37 минут, как и давал изначально агрегатор нам на поездку, навигатор, агрегатор. 2140 тенге данная поездка, ребят. Что вы не оставили в автомобиле А я думаю, чего у меня заказ не упал? улучшения качества
Фотоконтроль потребовал. Девушку привез, вон она поднимается по лестнице, вон. Видели? 18 минут в пути по тарифу попутчик. Сумма 1220 с клиента сняли. 680 тенге Яндекс мне доплатил, потому что в геозоне я принимал этот заказ. И попутчика не было по дороге. Просто да, довольная, наверное, да, сэкономила. На попутчике поехала. И по дороге попутчики не попались. С кайфом приехала. На машине, которая почти подходит под тариф комфорт. Здесь все есть. В машине прям комфортно. Но Яндекс не дает мне тариф комфорт. С 15 года. Сейчас, наверное, классификатор уже изменился. Вот, не знаю. Ну, с 15 года Hyundai Accent комфорт. У меня 12 года. Вот так вот. Ждем заказа. Заказ не привез. Так, 11,5 минут в пути. Завершая заказики. Сумма 990. По зеленке был заказик. По цепочке не упал, ребят. Теперь он мне... Яндекс долго мне ищет заказы, ребята. Долго подбирает такие заказы, чтобы мой доход не превысил среднего значения. Сейчас он на уровне, среднее значение, как бы 2,5 часа выходит, как и в алгоритме Яндекса прописано. И вот Яндекс старается не увеличить его, а поддержать на уровне, чтобы не превысило. Я думаю, так вот. И поэтому заказов нету. Хотя... Ух ты, у нас здесь геозона есть, здесь на райончике. Сейчас бы я вышел с линии, поехал бы сюда, и здесь каратыши катал бы туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Вот так вот я бы поборол бы, как бы, усреднение среднего заработка от Яндекса. Ладно, ждем заказ, ребята, ждем заказ. Падает, ребята, 700 метров. С Кудайбердова 31 до Момушева 15, дроп 2. Ребята, вот так вот. Каратышок, 3,5 километра, 9 минут поездка сама. Подача у нас, подача. 3 минуты 630 метров. Ребят, 10 минут пути, завершаю заказик. Сумма 700 тенге. 14 минут в пути, завершаю заказик, и сумма 1020 тенге. 15 минут пути, завершаю заказик, и сумма 1130. Спасибо за... Очередной попутчик, ребята, и не попался мне по дороге попутчик. С комфортом приехала за 970 тенге, ребят. Ребят, заказ по наличке. Короче, забыл снять баланс, и по наличке купал, сам не заметил. И сразу чувствуется, что заказ такой, что он по наличке, блин. Ребята, время 22:20. Завершаю свою смену. На линии проработал 6 часов 02 минуты. После обеденной вторая половина моей смены. На улице минус 4 градуса, ребята. 120 километров. 19 минут в пути. Крайний свой заказ. Завершаю его. И сумма 1390, ребята. Сейчас подключусь. Ребят, и заработал я, получается, 30 023 тенге, ребята, 129. Я вот вон в том месте я завершил заказ, объехал, короче, сюда, здесь вот степь, туда сбегал по маленькому. Вот так, смотрим, ребята. Получается, первое мы, как мы помним, 6 часов 7 минут, 121 километр, в среднем 2569. Так, вот вторая половина смены, 6 часов 02 минуты, 120 км. Получается, в общем... 30 023, 241 километр, 12 часов 09 минут. Мне потребовалось 12 часов, чтобы заработать 30 тысяч тенге, ребят. В среднем в час давайте 2,5 выходит в среднем час. Ну давайте точно, прям точно скажем, сколько. Так, 30 тысяч 023 тенге. 023, правильно? Вот так вот. Че, к блокноту тянуть, да, правильно. Делим на 12 часов работы. 2501. Ровно 2500 тенге, 2500 в час, ребята, получилось. Вот такая вот сменка, ребята. Так что не пропустите следующую серию. Завтра буду работать на 2 аккаунтах. И сколько же мне потребуется времени на 2 аккаунтах заработать 30 тысяч тенге, по 15 на каждой. Ребят, я думаю, намного меньше будет, наверное, по времени. Я не знаю, посмотрим. Но 20-часовая смена уже на канале есть. 20-часовая, ё-моё. Ребят, уже 12 часов за баранкой уже сказывается. Смена, где я 20 тысяч тенге зарабатывал, есть на канале. Вот здесь я ставлю окошками. Переходите, смотрите, кто не смотрел, где я также экспериментировал 2 дня смены. На одном аккаунте 20 тысяч и на втором аккаунте по 15 тысяч. Там результаты вас удивят. Так что смотрите, переходите. Всем спасибо. Вот такая вот сменка получилась. Всех обнял, всех люблю. Я поехал домой отдыхать. Пока-пока.